с нашими воевал. С немцами. Да. Ну, это может быть правда. Во Львове был. А я был. Красивый город. Там девушки. Ой, прошу пани, целую ручкой. А знаешь, я в 39-м на фронт добровольцем пошел. Не знаешь. Откуда тебе знать? А я тебе скажу почему. Потому что я вас, поляков, ненавижу. Потому что моего отца убили. Он в 20-м с Буденным поход шел. Его уланы ваши пиками, как свинью, на куски порвали. А я сиротой остался. Мне 10 лет. Голод, нищета. Вот тогда я и поклялся, что я вам, полякам, отомщу. За батю, за жизнь мою вшивую. Я ваших офицеров во Львове вот этими руками душил. Ну, говори, где служил, в каком чине? А молчать будешь? Пулю в лоб. Ну, пан офицер! Я капрал, не офицер. Ну, капрал, так капрал. Только живым ты отсюда не выйдешь. И дети твои переживут то, что я пережил. С этого дня назначаю тебя старшим над всеми поляками в колючем. Если что не так, первый под суд пойдешь. Пошли! Еще раз проспишь, я тебе голову снесу! Показывай, что вы здесь наработали. Подожди, что это такое? Это ж полнормы. Это ж полнормы, блядь, ты хохляцкая. Да ты знаешь, что я тебе под трибунал отдам. Ты за них за всех в ответе, понял? Я под суд тебя. Короче так, поляки, кто не работает, тот не ест. Всем понятно? Иначе землю жрать будете. Ты жидовская морда, встать, когда Савёлий, офицер перед тобой. Да я вас здесь всех знаю. Було близько, пані комісар. Пані Ірина. Давайте
работайте. Ну? Все. Ниц меня ест. За работу, быстро! Я из-за вас в лагеря не пойду. Ты можешь камень замес сердца. Дурак, за смертью гонишься. Тебя не станет. Кто цене поможет? Спасибо, пани Бегатис. Я не здонжу. Целый рок страца. Стажишь, стажишь. Папиров навет не высылаем, а мы так далеко. Chyba до Львова пойду. До дому будет ближе, ніж з Варшави. Боли? Раз уж мней. Целовалась когда-то? А ты? Ты мне поцелуй. Струк! Струк велел! Вода! Вода! Мамо, мама, то чё есть? Co się stało? Jezus Maria. Antonina. Mamo! Nigdzie nie idziemy. Staszek! Ludzi na odpuść. Wiesz, matka! Antonina, Jezus Maria. Kasia!